Вот это российский Урал. Да. Вот он российский. Он отнят у сепаратистов. Вот он российский Урал. Он почти практически новый. 2010 это вы сделали, да? Да. Он сейчас служит нам. Как он сюда проехал? Как сюда танки проходят? Почему их не останавливают там? Почему у нас же есть авиация, у нас есть все? Почему там нельзя остановить это все на подходе? А, должны идут люди. Гратами расстреливают целые лагеря. Зачем? Как можно так это было допустить? Обидно просто за этих пацанов, за всех обидно. У вас потери были? Ну, есть, конечно. Есть потери. К сожалению, К сожалению есть. И это только. Это даже не конец, и я не знаю, это, мне кажется, это только начало всего того, что должно быть. Им все равно, сколько людей погибнет, мы для них кучное мясо. За кого мы воеваем непонятно. За то, чтобы им хорошо там жилось, депутатам, всем и всем остальным. Ни один не приехал сюда, ни что-то не привез, не показал, как это простые люди почему-то приезжают. Что-то простые люди, да, а, едут. Туда, в лагеря У меня друзья на зарплату последнюю собирают что-нибудь купить, достают где-то. А депутат что-то сегодня не приехал, он не может выделить времени, не может выделить свои деньги, потому что ему сейчас лето, отдыхать надо за границей, ему положено. Сейчас пошло очень модно, тримайтесь, слава Украине. Да, тримайтесь, да, герои. герои. А кому нужны эти герои? Вот, то есть главная проблема в том, что нету координации. Нету или... координации, и там все в верхах, все по барабану. Им плевать на все. Что там, как оно, может. задача поставилась, тупая. Не выпилась, ну, вы почайте. Никто на ошибках не учится. Ошибок очень много мы надели. Афганистан есть. Чечня, очень много книг, всяких... Есть же опыт. Опыт есть. очень сумасшедший есть. В Ираку, в крайнем случае, мы опыт имели сумасшедший. А здесь это все не Сами по себе. Вот сами опять по новой набываем опыт. 23 года до этого приезжали, почему солдата ботинки не чищали. Не... Да. А Генералы, не кроме артуре? знает что, что должно быть. Ровно, палатки поровнять, там все. А как, что чем обеспечить? Влезли люди, вот ты отправляешь людей. А как ты будешь оттуда вытаскивать? А это уже не интересует. Ну, подумаешь, 200 что, что Подписал бумагу. ты отправил все. Ради бога. Матери да. подарок, иди получай. А там скинулись. Ну, в крайнем случае, там даст гривен на похоронах. Ну, пожалуйста. Власть поменялась, но она к народу не пришла. Ни... Власть ни... одна банда заходила Одна банка. Да. Кому... Из... Вот хорошо, что изменилось? Что изменилось за это время? Извините, нету Крыма, да, и сколько еще людей должно победить? Мы должны отомстить за своих пацанов. За своих друзей. А кому мстить будем? Ну, тем с тем, кто стрелял в нас. Почему они сюда пришли? Мы же к ним не пошли. Почему чеченец рассказывает одна женщина? Говорит, э, был чеченец, разговаривал с чеченцем. Он говорит, я 16 войн прошел. Шест... 16, 16 стран. 16, 16 стран. И, а тут посмотрел, говорит, как может такое, что пушка стрельнула по украинским, по украм, как они говорят. Потом разворачивай, стрелять по жилым кварталам в своем же городе. Говорит, как такое может, за кого воевать? За кого воевать? И не говорит, я не могу понять, что, что здесь такое. Это рассказывала Жириночка. Который разовал чеченцев. Говорите, мне такая война не устраивает, что я не могу понять. Это что сейчас тоже, если власть с нашими с ними. Они хотят чехоли не раздеплиться. Я говорю, февральский Майдан им покажется очень цветочком. Так что вы на Майдан планируете? Вот, я вам вот, скажу, если я, вот, ну, вот эта там... вся толпа сорвется, да. если ну, посмотрим, оно что-то будет. Да. Вот, уже лезть же никого да, не будет. С людьми из других частей Потому что уже такой не появляются. Сколько еще должно людей погибнуть? Сколько? Смотришь телевизор, жизнь идет там нормально. Все нормально, все будет это самое. А что они должны страдать? Что их не семьи должны страдать? То, что они военные, так они всю жизнь страдали, сколько они служили, сколько страдали. За что? За ту зарплату мизерную? За то, что квартиры просили за каждую квартиру, чтобы получить, надо деньги кому-то сильно. И хорошие деньги. Поехать за границу где-то в миссию, надо деньги заплатить. Везде надо платить. Представьте, да, водители знают. Хочешь нахожусь... перевести в нормальное место служить? Тоже плати. Все, все везде плати. Сколько сколько? Ну, так же как было, так и у нас плакали. осталось. Просто те люди, они сидят на местах, они все жируют, хочешь служить? Сейчас даже пришло не призывы. Люди хотят служить. Пойти на войну поехать. Плати деньги, потому что места там нет. Если заплатишь, будет да, вот, место. Военкомат. Они да, ты... сидят там, те тостопузы, да. и все нормально а Это правда, это реально. И никто правда. с ними ничего не сделает. Как были они, так и останутся. Ну что, тогда никто не знает. Это все прекрасно знают. Они левых людей назначают на должности, а те, которые... Не, значит, того, кто у нас служил, кто знает, уже есть какой-то опыт, вот эти понятия есть. Призначает людей совсем, которые у нас не служили. Он приходит сюда, и он вот смотрит, куда, как, что. Половина инвалидов. Он не может здесь больные служить, не мог. Они его призначают, потом мы начинаем менять их. Вот это все, все движения вот эти. И никто, все мы жаловались, все пишем, но как они служили, так и служат. Как брали взятки, так и берут. И никто их делится с кем положено. Кто не поделился, то подставили и убрали. Поставили другого такой же самый, который делится. Раньше брали за то, чтобы откупиться от армии, а сейчас берут, чтобы попасть служить куда, куда хочешь. Варятся на всем, что можно. Понимаете? Где есть возможность заработать 2 рубля, они а туда лезут. Покажите одного военкоматчика, который ездит на хотя бы на ланосе покажите все начинают улыбаться потому что все знают там нормально на нормально за ее зарплату в жизни не заработаешь в жены бизнес конечно в жены бизнес все тогда крешуется все там делается Такая держава как была дерьме наша, так она и будет ничего не поменяется ничего не поменяется пока не будет как говорится хунта что пока военные не возьмут власть полностью и под нож не пустят Золо, золотую молодежь вот эти все там. Просто-напросто их нужно уничтожать, истреблять. Еще маленькими. Тогда только может что-то получится. Когда будут бояться. Да. Так бы хотелось. Хорошо, а как по-другому изменить? А как по-другому? Ничего как не изменишь. Ушел один, пришел другой. Такие же, как бандиты были в так и таки осталось. Все остались, Как были генералы, которые брали, которые сидят там себе, цари, которые работают на себя. Они себе отдыхают. Нормально. А вы воюете там, мы да. с вами, военкомат новый пришлет. Как? говорил, Ну, был же, Один... да. Давай, давайте, ну, хорошо, был переворот, был Майдан, все. Говорит, скинули Бабущу, скинули большая, Януковича. А что изменилось? Ушел Янукович, и все. А что изменилось? Они все практически обмануты. Они еще этого не понимают. Обмануты нашей власти. Алло, Сейчас власть, это все закончится. Вы вы видите, Если они это не все не поймут, выбираем. оружие никто не сдаст. А все с оружием, с техникой попремся по там в Киев. Лучше будет, завтра да. еще сравняем, сделаем сад. Не, а полигон, посад, полигон. Засад, надо сделать полигон или санаторий Спасибо для военных. Держитесь, пацаны. Все, парни, держитесь, Спасибо вам. Спасибо вам.